Привет, друзья! Спасибо, что заглянули на мой канал. Меня зовут Юля, и я переезжаю в Европу. Здесь я буду рассказывать о своем пути иммигранта и женщины за 50, у которой еще много чего впереди интересного. Сегодня по вашим многочисленным просьбам я буду рассказывать о своем опыте общения в европейском Тиндере. Для начала немного цифр и фактов. Я активизировалась в Тиндере в декабре 2023 года в Испании и покинула его 14 января 2024 года в Австрии. Потому что я вернулась в Россию, а в России Тиндер не работает. Таким образом, я была в Тиндере ровно месяц, в европейском Тиндере. И за это время я посетила Испанию, Португалию, Италию и Австрию. Когда я готовила этот пост, я заглянула в нашу переписку и посчитала, что мне написали 48 мужчин, и из 25 из них я вела переписку. Мои постоянные подписчики знают, что я все люблю раскладывать по полочкам. Ну, европейские мужчины тоже не исключение, тоже решила их разложить по полочкам. И я их буду оценивать по 6 параметрам. Оформление профайла, внешний вид, переписка, воспитание, активность и свидание. А в конце я расскажу о самых интересных, странных персонажах, с которыми мне посчастливилось встретиться. Но прежде чем рассказывать о своем опыте общения в европейском Тиндере, давайте я расскажу о своем российском опыте. Давайте мы просто все сайты знакомств условно будем называть Тиндером, так проще. Почему рассказываю о российском опыте? Потому что волей-неволей я буду сравнивать европейских и российских мужчин. Впервые я зарегистрировалась на сайте знакомств в 2008 году. Тогда интернет не был так доступен, как сейчас. И я даже помню, наверняка многие из вас помнят, что не было выделенных линий. Мы заходили через телефонную линию. Помните, такие звуки были? Вот таким образом я тоже заходила в интернет. И в это время интернетом пользовались достаточно образованные и продвинутые люди. И это сказалось на публике, которая собиралась на сайтах знакомств. Там я познакомилась с отцом моего будущего ребенка, и все подружки мне очень завидовали, потому что он был крупным топ-менеджером IT-компании, у него была квартира в центре Москвы, он был образован, щедр, хорошо воспитан. Я почему вам это рассказываю? Не для того, чтобы похвастаться, потому что мы уже давно с ним разошлись, а о том, что в те годы на сайте знакомств можно было встретить действительно очень достойного мужчину. А потом у меня был долгий перерыв в сайтах знакомств, и туда я вернулась в 2014 году. Тогда я стала работать на удаленке, очень сузился круг общения, дочка подросла, и я решила заняться своей личной жизнью. И тогда я, к неприятному моему удивлению, обнаружила, что качество публики за это время сильно упало. У меня сейчас нет цели ругать российских мужчин, но просто если вы хотите повеселиться, я в описании под видео оставлю ссылку на свой пост в Телеграме, где я и мои подруги собрались, выпили винца и такими усилиями коллективного творчества составили список наиболее странных мужских персонажей в российском Тиндере, с которыми очень сложно построить реальные отношения. И вообще подпишитесь на мой канал. Я там публикую очень полезную прикладную информацию в сжатом виде, часто в виде таблиц, гайдов, чтобы вам легче было воспринять эту информацию. А если вы любите форматы Reels, то welcome в мой Инстаграм. Там я в формате коротких видео рассказываю о нюансах жизни в Европе. Итак, возвращаемся к европейскому Тиндеру. Параметр первый – презентация и оформление профиля. Мне не попалось ни одной анкеты с одним фото и без описания. Как правило, европейские мужчины в Тиндере пытаются показать со всех сторон. Они пишут, рассказывают о себе, о возрасте, чем занимаются, каких отношений они ищут, рассказывают о своих интересах. Фото, как правило, выкладывают либо на фоне живописных пейзажей, либо каких-то красивых городских видов. Очень много таких непостановочных фото в кругу друзей, на работе, в кругу семьи, с собаками, кошками и детьми. Мне ни разу не попадалось фото полуголого мужчины, возлежащего на расправленной кровати, с мятым постельным бельем,
производства фабрики «Ивановский ситец». Не попадалось мужчин с селфи в каком-то богато декорированном отельном номере, либо на фоне очень большой машины. Параметр номер 2 – внешний вид. Я поставила ограничение по возрасту 45-65, и в основном мне писали мужчины так вот 50 плюс. А что сразу бросается в глаза? Прекрасно выглядят. Подтянутые, в меру ухоженные, очень чистенько, аккуратно одетые. Вот среди всех выделяются итальянцы, с моей точки зрения, слишком ухоженные, как будто только что из салона вышли. Не знаю, мне это не очень нравится. Мужчина, который так много времени уделяет своей внешности, как-то меня тревожит, напрягает. Но это мое личное мнение. Третий параметр – переписка. Все, как правило, начинается на дружеской ноте. Откуда ты, зачем сюда приехала, что ты ищешь от отношений. То есть вполне себе нормальные вопросы для первого знакомства. Как правило, очень часто задают вопрос, что ты ищешь от этих знакомств. И мне, кстати, это очень нравится, потому что вот привычка договариваться на берегу в начале отношений – это очень хорошая привычка европейских мужчин. Надеюсь, и женщин тоже. Я не говорю, что они говорят правду в самом начале, особенно те, которые говорят, что они мечтают о создании семьи и долгосрочных отношений, но все-таки в большинстве случаев как-то принято в начале отношений, определиться с общими ценностями. Это важно. И это очень здорово. Я, кстати, сужу об этом еще по опыту моей дочери, которая живет в Австрии, в Вене, и у нее австрийский бойфренд. И они обсуждают все. Вот я себе не представляю. Они обсуждают в самом начале бойфренд, они не бойфренд, гуляют на сторону, не гуляют, как они будут предохраняться, как будут распределять финансы при совместном проживании. Если уже долго живут, то обсуждают, когда они распишутся, когда будут иметь детей. И причем вот такой рациональный подход к отношениям совершенно не исключает какой-то романтической составляющей, потому что они также ходят на свидания, дарят друг другу подарки, устраивают романтические вечера. В общем, мне такой стиль общения, такой стиль отношений очень нравится. Следующий пункт – воспитание. Вот не знаю, то ли мне повезло, то ли все-таки у них совершенно иная культура общения, но за месяц общения в европейском Тиндере мне никто не предложил рассказать о моих сексуальных фантазиях или тут же их реализовать, и желательно на моей территории. Мне никто не бросал никаких скабрезных шуток. В общем, за все время общения никто меня не оскорблял. За все время общения мне было очень комфортно и временами просто очень весело общаться с европейскими мужчинами. Следующий параметр – активность. Что хочу сказать, что самые активные – это португальские мужчины. Я летела из Испании в Португалию и включила уже португальский Тиндер, там можно выставлять ограничения по географии. И сразу 3 португальских мужчины назначили мне свидание. Правда, ни одного из них не состоялось, но не потому, что они динамщики, а просто в Португалию я приехала аккурат в рождественские новогодние каникулы. И в Португалии принято эти праздники проводить вместе с семьей. И, в общем, это очень здорово. Но, к сожалению, все они были семьями и встретиться со мной не смогли. Что касается Испании, то многие свидания у меня не состоялись только потому, что я не разговариваю по-испански. В основном я общалась, переписывалась с экспатами из Центральной и Северной Европы, которые либо зимуют в Испании, либо там живут постоянно. Что хочу сказать. Ребята очень активные, очень активные. Один голландец даже собирался прилететь на пару дней из Голландии в Испанию, но, к сожалению, я опять куда-то переезжала, и наше свидание не состоялось. В Испании у меня было 2 свидания с испанцем и шведом. О своих свиданиях я расскажу чуть позже, о своих впечатлениях.
И продолжая тему, значит, активности, хочу сказать, что меньше всего мне понравились итальянские мужчины, не потому что они не активные, но каждый из них норовил почему-то встретиться либо у себя дома, либо на моей территории. Но, видимо, это говорит об их экономности. Я, кстати, говорю только про генуэзцев, общалась только с ними. А потом подписчики мне написали, что вообще генуэзцы славятся своей исключительной жадностью. Ну и на десерт у меня оказались австрийцы. Эти мужчины были самыми большими динамщиками, потому что с одним я начала переписываться в Италии, неделю мы переписывались, он рассказывал о том, как он жаждет встречи со мной. И как только я прилетела, уже даже назначили свидание, и как только я прилетела в Вену, он тут же пропал. Похожая ситуация была с другим австрийцем. Я уже улетала на следующий день и сказала, что зачем нам с вами встречаться, все равно же что там один день. Он говорит, надо. Ну, и потом пропал. Кстати, вот мужчины, которые смотрят мой канал, объясните мне эту логику поведения. Чего мужчинам надо? Вот я как со своей женской колокольни не могу рационально объяснить мотивы поведения таких мужчин-динамщиков. Но я перехожу к самому интересному пункту нашей программы – свидания. А за 1 месяц в Тиндере у меня было 3 свидания. В Испании я встретилась с испанцем и шведом, в Австрии с австрийцем. Самым клевым оказался австриец. Он провел мне такую мини-экскурсию по Вене, очень много знал, очень много интересного рассказывал. Потом сводил в ресторан местной кухни. И, в общем, я получила огромное впечатление, я узнала много о Вене, о каких-то интересных местах, и он мне рассказывал много интересного о такой обычной рутинной жизни австрийцев. В общем, я получила огромное удовольствие. А испанец был самым романтичным. Он катал меня на байке вдоль морского побережья. Мы сидели на камнях, говорили о чем-то философском. И он, кстати, сделал мне самый приятный, очень значимый для меня комплимент. Мы проходили мимо витринный магазин, в котором было выставлено такое совсем платье, состоящее из 2 лоскутов, маленькое и короткое. И я в шутку ему сказала, давай я на следующее свидание надену это платье. А на что он мне ответил, ты так привлекательна своей улыбкой, своим умом, своей внешностью, чтобы нравиться мужчине тебе не надо надевать короткое открытое платье. Бог ты мой, неужели какие-то мужчины ценят в женщине красивую душу? Вот. Ну и третий жених – швед. Очень приятный, такой мягкий, теплый, с прекрасным чувством юмора. Короче, в общем, ребята, девочки, мне очень понравилось ходить на свидания с европейскими мужчинами. Ну и небольшая ложка дегтя в бочке меда. Ну, чтобы вы не думали, что я очень сильно идеализирую европейских мужчин, конечно, мне попадались весьма странные, даже подозрительные персонажи. Один из них – профессор в университете Аликанте. Прекрасно английский, широкий кругозор, хорошее чувство юмора. Мы с ним общались по телефону вживую. Первый такой красный флажок был, когда он не захотел как-то осторожно переписываться со мной в WhatsApp. Я спрашиваю, что произошло. Он говорит, он знает, что русская разведка следит за перепиской в WhatsApp, и он боится, что его выследят. Я думала, что это шутка. Знаете, сейчас Россия, персона нон-грата в Европе. Но когда накануне свидания, прям ночью он мне написал такой огромный трактат о том, как разведки всего мира охотятся за профессором из университета Аликанте, я поняла, что да, крыша едет. Я думаю, что крыша едет не только у европейских мужчин, у всех она может поехать, поэтому ничего страшного, это так больше для развлечения. А второй персонаж – это англичанин, который живет на севере Испании. Он на всех фото, он там себя любимого показывает во всех видах. Он действительно очень накачанный, такой красивый мужчина. К тому же он сказал мне, что он занимается инвестициями в недвижимость, криптой. Вы понимаете, как сердце ему растаяло. Писал длинные посты о том, какие отношения он ценит, как он хочет, чтобы я стала его женой, что он никогда не встречал такой красивой и умной женщины. Вот так мне вешал красивые
красивые слова на уши. А когда я предложила пообщаться по видеосвязи, он просто резко поменялся в интонации, он стал очень агрессивным и сказал, что видеообщение и вообще онлайн-общение, оно убивает все отношения. Они теряют свою какую-то полноценность и глубину. И если я буду настаивать на том, чтобы продолжить это отношение, то он разорвет со мной всякие отношения. И, в общем, я настаивала, и он меня бросил. Вот такая грустная история. Ну, в общем, все, что я хотела вам рассказать о своем общении в Тиндере с европейскими мужчинами, конечно, мой опыт не претендует на экспертность. Это, знаете, такие наблюдения без каких-то выводов. Мой подписчик Женя в Телеграме, которого очень бомбит мое желание познакомиться с состоятельным европейским мужчиной и создать с ним семью, уверяет, что в Тиндере невозможно встретить достойного мужчину. Он говорит, что все мужчины туда приходят с одной целью – одноразовый секс. Дорогие женщины, расскажите о своем опыте общения в Тиндере с европейскими мужчинами, как положительным, так и отрицательным. Давайте поможем друг другу избежать каких-то неприятных ситуаций, а может быть даже устроить личную жизнь. Заодно мы позлим некоторых российских мужчин, которые железобетонно будут писать, что я развратная, корыстная, что я искажаю прекрасный образ русской женщины в глазах мужчин всего мира. Читать подобные комментарии для меня – это отдельный вид развлечения. И к тому же я очень благодарна этим мужчинам, потому что чем больше комментариев, тем охотнее алгоритмы Ютуба продвигают мое видео, и оно набирает просмотры. Поэтому пишите, мужчины, я буду очень вам признательна за продвижение моего канала. Ну все, девочки и мальчики, я закончила свой рассказ о европейском Тиндере. Надеюсь, что-то полезное вы из него вынесли, а если не полезное, то просто развлеклись, может быть, даже посмеялись. Не забывайте подписываться, нажимайте на колокольчик, чтобы не пропустить еще более интересные видео. Всех целую, ваша Юля.